Это обзор первой части мастер-класса «Жакет». Первая часть мастер-класса «Жакет». В первой части мастер-класса мы применяем полученные знания и умения в вводной части и знакомимся с основами симметричного вязания. Продолжаем нарабатывать навыки на элементах с пышными столбиками. Это полукруг, круг с кольцом, круг с пуговкой, ажурная дуга. Пышные столбики позволяют делать мотивы более объемными и рельефными, что придает любой композиции оригинальность и креативность. Также рассмотрим традиционный мотив ирландского кружева – пейсли. Уникальное сочетание мотивов и особые приемы вязания придают готовому изделию 3D-эффект. Ваше кружево будет запоминающимся. Мотивы, которые будут изучены в этой части мастер-класса: левый пейслик, правый пейслик, полукруг, круг с кольцом, круг с пуговкой, ажурная дуга. Это обзор второй части мастер-класса «Жакет». Во второй части мы продолжаем знакомство с вязанием на воздушных петлях. Знакомимся с завитками с арками, двойными завитками и, конечно, большое внимание уделяем мотиву на бурдоне, малому гжельскому цветку. Мы не просто начинаем вязать этот мотив, но изучаем 3 вида его оформления, 2 вида веточек и завиток, оформляющий и показывающий характер этого великолепного цветка. А также рассмотрим, как продолжить бурдон, если он закончился, и завершить бурдон в окончании мотива. Третья часть мастер-класса «Жакет». В третьей части мы закрепляем свои знания по вязанию завитков и цветка на бурдоне. Мотив гжельский. Большой цветок с завитками создан в едином стиле для проекта «Жакет». Гжельский большой цветок – центр композиционных решений. В третьей части большое внимание уделяем модульному вязанию веточек. Это сложный элемент. Благодаря модулям можно варьировать длину мотива в зависимости от вашего размера, от малого до большого. Мотив смоделирован с классического элемента ирландского кружева, доработан до симметрии, используется в обработке горловины, воротничка, полочки и внутри изделия, создает направление в рисунке. Рекомендация: не провязывать элементы полностью по техническому заданию. При выкладке мотивов на вашем манекене можно отрегулировать количество модулей по своим индивидуальным размерам. Например, рисунок на плече. Четвертая часть мастер-класса «Жакет». Четвертая часть будет невероятно сложной и очень интересной. Мы погружаемся в создание силуэта вашего будущего изделия. На выбор мы предоставим вам 2 варианта воротничка. Это V-образный и под горлышко. 2 варианта направляющих мотива. Направляющая с пышными столбиками подойдет для начинающих мастеров. И второй вариант, направляющая склон с фестонами, сложный мотив, подойдет для более опытных мастеров. В проекте «Жакет» в полной мере
проявятся все ваши таланты и способности конструктора-дизайнера. Выбрать силуэт воротничка, направляющих, выбрать планочку с замком молнии или с пуговками. Пятая часть мастер-класса жакет. Мы приступаем к сборке нашего прекрасного изделия. Выкладка мотивов на манекене по эскизу от дизайнера на ваш размер. Но эскиз – это образец, поэтому ваша самостоятельная выкладка рисунка приветствуется. Также знакомимся со всеми видами сеточек и начнем изучение самой интригующей и важной нерегулярной сеточки. На ее изучение запланировано 4 урока. А изучение других видов сеточек – чешуйчатой, регулярной, нерегулярной сеточки с шишечками, трехмодульной сеточки, склон с фестонами – раскроет необычайную привлекательность ирландского кружева. Шестая часть мастер-класса жакет. Продолжаем этап сборки нашего ажурного изделия. Разбираем нерегулярную сеточку во всех нюансах. Например, как связать сеточку, когда мотивы расположены очень близко, или как вязать ячейку с 5 и более модулями и так далее. Покажем, как сохранить идеальную симметрию при сборке изделия. Изучаем крепление к воротничку и симметрию полочек жакета. Акцентируем внимание на важных нюансах при сборке жакета. Что делать, когда закончилась ниточка, и как ее правильно заправить в изделие. Корректировка кружева после снятия с манекена изделия. Седьмая часть мастер-класса жакет. Седьмая часть – долгожданный финальный этап. В последнем месяце мы изучим, как создать идеальную симметрию рукавов, корректировать длину, сделать выкладку рукава 3/4, либо выложить длинный рукав. Вы узнаете нюансы по втачиванию рукава. Урок по реставрации. Любое изделие можно реставрировать. Возможно, вы захотите изменить мотив, либо изменить размер вашего изделия. Этот урок будет самым важным при усвоении техники вязания ирландского кружева для любого мастера. Нюансы после сборки, обработка, ввязывание монеты торговой марки Delays. Монета идет в подарок с каждым манекеном изделия, созданным нашей студией. Конечно, преимуществом и помощью станет наличие манекена изделия. Ноу-хау в технике ирландского кружева. Желаем успеха в творчестве!